Здравствуйте, друзья, с вами, как всегда, Александр Смолин. Хочу поблагодарить всех своих подписчиков, что остаетесь со мной на канале. Также благодарность гостям других каналов, что оставляете комментарии под моими видео. В руках у меня поленница дров. Не подумайте, мы не на шашлыки приехали, мы продолжаем работать в этом доме. На моем канале в одном из видео я показывал, как я застаривал краской кракелюр декоративный электрический камин. Сегодня я покажу, как мы возводим настоящий очаг, то есть настоящий камин. Давайте пойдем посмотрим. Все. Это вот какой-то один из промежуточных этапов монтажа камина. Вот так это все начиналось. Прежде всего сделали чертеж, смонтировали ограждение из металлопрофиля для контроля габаритов кирпичной кладки будущего камина. Для фиксации и крепления рамки двери были изготовлены специальные крепления, которые прикручены к самой рамке дверцы, а хвостики закреплены в кирпичной кладке. Для изготовления перемычки мы просверлили заготовки из кирпичей и скрепили их между собой шпилькой. Что хотелось бы сказать? Вы обратили внимание, что камин имеет дверцу. Вы скажете, а зачем дверца в камине? Это уже печь. Не совсем так. Само стекло – это высокотемпературная стеклокерамика. Какие я вижу негативные моменты наличия двери на камине. Первое – это маленький ребенок. Дети, как правило, не чувствуют опасности, да? Может обжечься. Второй минус – Санта-Клаусу неудобно забираться и приносить вам подарки. Это касается тех, кто является поклонником Санта-Клауса. Дед Мороз по-другому поступает. И также неудобно стрелять через дымоход по уткам. Попал. А теперь о плюсах. Если камин был бы открытый, да, он не постоянно у нас горит там содержимое, мы бросаем туда бумажки какие-то и прочее. И вот этот мусор неэстетично смотрится, если пришли к вам гости. Это первое. Второе. Более эстетично смотрится сама дверца. Третье. Стекло у нас во время топки камина нагревается, и у нас инфракрасным излучением обогревается наше помещение. Далее. Теплый нагретый воздух, если бы не было дверцы, не уходил бы в прямом смысле слова в трубу. Далее искры не летят на пол. Такие вот плюсы дверцы. Осталось смонтировать систему дымохода с задвижкой и облицевать все красивой керамической плиткой. После того, как мы сделали пробную топку, скажем так, зола еще осталось, проверили, как работает система дымохода, изготовили каркас, зашили гипсокартоном. Нижнюю кирпичную часть мы замыли, загрунтовали, закрепили сетку и будем сейчас приступать к облицовке плиткой. Мы разложили плитку с крестиками, и она точно получается на нужное расстояние по крайним стенкам нашего камина. Фасадная часть камина выложена плиткой с учетом толщины финишного пола. Завершение верха портала камина будет облицовка производиться вот таким вот бордюрчиком. Наверняка некоторые из вас могут мне задать вопрос: Александр, а для чего вы использовали вот эти черные штучки? Это не черная штучка, это закладная металлическая деталь. Гребенкой находится под плитки, а боковая стенка будет укладываться плиткой таким образом, что край плитки будет заходить буквально на 3 мм за эту закладную деталь. Да, некоторые из вас скажут, мне надо было делать заусовку. По поводу заусовки я отвечаю просто, вернее, задаю вопрос заказчикам. Мы делаем витрину или будем эксплуатировать помещение? Если витрину, то да, конечно, заусовка будет смотреться хорошо. А если мы будем все-таки эксплуатировать помещение, тем более топить камин, ходить мимо, маленькие дети, что-то несем, бревно, задели угол, и велика вероятность образования скола. Скол получился, некрасиво смотрится, перекладывать как минимум 2 плитки. Тем более, это металлическая закладная, смотрится гармонично с дверцей. Заказчик остановился на таком варианте. Вот так выглядит почти завершенная конструкция камина. Осталось облицевать верхнюю часть короба, за которой спрятана сама труба. Заказчик еще не определился, каким образом это будет сделано. Я предложил ему несколько вариантов. Один из них — наносим штукатурочку с песочком и потом процарапываем полосы, создаем имитацию кирпичной кладки. А на этих фотографиях вы можете увидеть печи, камины и мангалы, изготовленные мастером из моей команды. Итак, на этом сегодня все. С вами, как всегда, был Александр Смолин. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал.